Всех приветствую на своем канале, старых подписчиков, новых подписчиков. Вот представляю вашему вниманию отреставрированный холодильник ЗИЛ Москва КХ-240. 68 год. Полностью прошел цикл реставрации. В общем, он в голд пакете идет. Золотая эмблема. Здесь все восстановлено. Под заказ сделан ключик. Оригинальный зиловский, от зиловских грузовиков. Вот, значит, он в открытом состоянии. Отдельной опцией я это делаю, 1000 рублей стоит. Вот, раз, повернули, убрали. Все, закрыто. Вставляем, открываем. Посмотрим, что у нас здесь внутри. Вот, как мы видим, здесь у нас полный пакет с полуполкой фирменной, оригинальной. 3 полки основные. Стекло оригинальное. Для фруктов ящик. Тоже все в хорошем состоянии. Все это восстановлено. Полки очищены в 3 этапа. Алюминий. Восстановлена крышка морозильной камеры. Сливной поддон. Без трещин. Ничего. Вот у нас здесь морозильная камера сама. Охладитель. Вот. Если нужно будет, вот есть формочка для льда, оригинальная зиловская. Вот, отдельной опции тоже идет 1500 рублей. Значит, что еще-то? Ну, в общем, вот, смотрите. Вот панель дверная полностью восстановлена, ни трещин, ничего, усилены места слабые, которые я знаю. С другой стороны, вот у нас под масло оригинальное. Вот здесь год. Первый месяц 68 года. Это на поздних холодильниках. Здесь вот штамповка. На ранних не было. Значит, вот такой покажу внешний вид. Значит, еще особенности вот цвета. Цвет заказчики заказали. Я уже делал такой проект. Это цвет ЗИЛа 130-го 70-х годов. Один в один подобрал, нашел по советской краске. Вот такой. Ну, перейдем. Здесь вот тоже у петли все смазано, перебрано, все направляющие, штыри, все. Вот задняя у нас теплообменник, все восстановлено, все покрашено, коррозия вся убрана, протравлена, загрунтована. Вот. Вот он сейчас работает, вообще тихо-тихо. Все, в общем, сделано. Много пришлось потрудиться. Но надо восстанавливать такую технику, потому что она еще послужит много-много лет. Так что подписывайтесь на мой канал. Увидите еще много проектов в разных цветах. И всего хорошего вам.